Ребят, котик, корги, я шорт снимала, он очень любит сидеть, лежать, такая милость. Постараюсь еще близко его снять. Вот видите, все, отказывается он ходить, спорт это не его. Все, передумал, пошел. Такая прелесть, ссылку на шорт вам оставлю. Это просто вы влюбитесь с первого взгляда. Вот. Опять, ну он не любит ходить, бегать, это не его. Он домашненький. Ох, помните, я вам снимала, одна сидела на самом-самом верху. Тут у нее конкурентки появились. Облюбовали они дорогие машины. Не хухры-мухры, на лады не садятся, нравится свои дела справлять на самые дорогие машины. Особенно, которая слева очень привлекла. Видите, уже она какая там в белых пятнах. Это все проделки вот этих товарищей. Всем привет! Приветствую вас на канале Светлана Жизнь на Севере. Локация город Сургут. Сегодня предлагаю, как устроить контактный зоопарк, полюбоваться на белочек. Сегодня я сняла их очень-очень близко. Она, как из друзей Джо, едой не делится. И похоже, ей даже все равно, что кто-то зырит тут, снимает. Но это крупно еще ни разу не снимала. Ребята, что уникальный кадр. Белочка не может от еды оторваться. Грызет, глазеет на нас. Смотрите, ну я приблизила, конечно, но вот стою прям рядом. Что-то очень вкусненькое, слово. Что она хорошая. Звуки уж точно. Сейчас будет попрошайничать. Белки ко мне. А белки все твои. Что-то еще не... А какие белочки. В втором лоте всегда вот эти белочки носятся, но надо идти практически вглубь парка. Какая красавица. Пушистые, шубки свои меняют. Ой, все, попрыгунья попрыгала. А чё? Туда-сюда. А кедровый лог, как всегда, прекрасен. Пока еще наслаждаемся. Идем без снега. По сухой плиточке, ребята, это счастье. Вот
Потом, если вы останетесь со мной на канале дальше, вы поймете, почему я все время восхищалась, восторгалась, потому что сейчас уже середина октября, а мы без снега, без гололедицы, без сугробов, понимаете, это прям большое-большое счастье. Я восхищаюсь. В этом году у нас так, а на Покров день всегда какой-нибудь снег. Скоро 14 октября, большой христианский праздник, и всегда какой-нибудь снег уже ложился. Да и вообще в начале октября всегда. А нынче у нас осень такая прям, можно сказать, затянулась, такая прям красивая. Все нам нужно единение с природой. Ой. Меня так собакены вот эти умиляют. Ну, они большие, но они такие какие-то кайфовые, такие на чили, на расслабоне. Так-то я люблю маленьких собачек. От корги просто тащусь. Но пока вот очень хочу я корги завести. Но пока, наверное, не сейчас. До лучших времен. Дремал. Тут ворона что-то расшумелась. Бедного барсика разбудила. Самое интересное, у нас на дачах под забором тоже собачки какие-то такие, как ямки в земле делают. Видимо, так теплее, что-то вроде норок. В общем, дышу я. Хочу сказать, что я кашляю до сих пор. И сегодня, наверное, продолжу лечение. Ну, я его и так продолжаю. Сейчас я на пульмикорте. Кто в этой теме знает, что такое. Ну, а поскольку у меня видео для релакса, для отдыха, пока вот такие у нас прогулочки с вами. Если вам нравится, нажимайте лайк, напишите комментарий, подписывайтесь. Вам не трудно, мне приятно. Ну, а сегодня, знаете, кстати, вторник, сейчас уже вечер, уже темнеет, так смеркается. Ну, красота, вот честно. Мало людей, скажете, где люди, честно, мне даже нравится, когда поменьше людей, особенно в моем случае сейчас, когда сниженный иммунитет и как говорится, чтобы никто не чихнул на меня и не подышал. Ну, не поймите меня неправильно, но сейчас иммунитет сниженный, и учитывая, что я до сих пор кашляю, мне, конечно, в общем, так хорошо в лесу. Здесь очень много пространства посидеть. Красивейшие такие скамеечки. Вот за Саймой мне показалось, что очень-очень мало скамеек, мало всяких качелек. Кустики меня очень эти восхищают, восторгают. Как оказалось, листва с них не так быстро слетает. И посадили их под снег прошлой осенью. Мы с вами сейчас дойдем до арки, полюбуемся на арку. Длинным это видео сегодня у меня не получится сделать. Все-таки я хочу сказать, что мое хобби это занимает время, поэтому все не просто так. Порой кажется, там блогер идет, снимает, да что там такого. Нет, ребятушки, на самом деле это как бы такой труд. Не тяжелый, конечно, но тоже и время занимает, и сила, и эмоции, потому что я вам дарю энергию позитива, релакса и отдыха. На моих видео, я надеюсь, вы отдыхаете, расслабляетесь и получаете релакс. Сюда, на вот этот Арбат мы с вами вышли, красивейший. И вот так вот, смотрите, пустота. Вот эти, обожаю вот эти, когда еще ночью светится, вообще красота. Красота, лепота. А градусы с каждым днем становятся все ниже и ниже. Уже +7. Так, время получается 5 часов ровно. Деревья уже лысенькие. Кто хочет полюбоваться на золотую осень, просто красивейшие прогулочки, ссылочки оставлю в комментарии под этим видео. Это такая красота. Прям рекомендую даже насладиться, потому что успела, несмотря на свою болезнь, сделать уникальные кадры. Ну а сейчас вот спасает, что есть у нас сосны, кедры зелененькие. И тем самым лес выглядит пока еще таким привлекательным, симпатичным.
Ребятушки, еще хотела пояснить, вот я под каждым вашим комментарием ставлю сердечко, лайк обязательно, то есть это значит, что я прочитала ваши сообщения, и кроме того, это означает, если вы какой-то вопрос там мне в комментарии задаете, чтобы я отвечаю, например, вам, когда я ставлю сердечко, только после этого вам приходит такое, как пуш-уведомление на телефон, и вы нажимаете и видите мой ответ. Если я этого делать не буду, то это только вручную заходите, проверяйте, ответила я вам или нет. Поэтому для этого сердечки и существуют. То есть не поймите меня неправильно, может быть, кто-то может понять неправильно. Поэтому поясняю, если кто еще не в курсе. Если в курсе, напишите. Может быть, все это знают. Ну, вот так вот решила озвучить вслух. Хотела показать. Солнышко так выглядывает из-за туч. Сегодня пасмурно. Так интересно, полздания подсвечивается. И кедровый лог, который уже пока еще работает. Все, уже убегаю. Выпуск будет коротеньким. Всем желаю отличного здоровья, хорошего настроения. Берегите себя, родных и близких. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь в Телеграм. И до новых встреч. Пока-пока.